Здравствуйте! Тема нашего занятия – конструирование из счетных палочек. Для занятия нам потребуются счетные палочки. Сначала берем 4 счетные палочки и выкладываем в ромб. Это будет голова нашего котика. А теперь выложим нашему котику ушки. Для этого возьмем 2 счетные палочки, выложим вот таким образом слева и также справа. Вот так. Дальше будем выкладывать туловище нашего котика. Для этого выложим большой треугольник. Возьмем 2 счетные палочки и выложим их углом. Вот так. Дальше еще 2 счетные палочки выкладываем вот таким образом и соединяем наш треугольник, используя 2 счетные палочки. Возьмем 2 счетные палочки и выложим лапки, как будто наш котик сидит. Вот так. Еще у нашего котика есть хвостик. Для этого нам потребуется 2 счетные палочки. Выкладываем котику хвостик. И теперь нам осталось выложить котику усики. Для этого берем 3 счетные палочки и выкладываем слева, вот таким образом, и справа. Вот так. Вот такой замечательный котик у нас получился. По желанию вы можете сделать ему мисочку. Фото ваших котиков присылайте нам на почту.